Темы и короче мы сейчас снимаем видео и ищем мой дом. И это, кстати, моя подруга Даша. Даша, познакомься. Здрасте. Сейчас мы идем и ищем мой дом. Сейчас. Стоять. Я могу считерить. Короче, буду с тобой идти или с ребенком на тебя забраться. Ну хорошо, давай. Так, становимся, бэйби. И опять будем делать же мой ремонт дома. Вот, я вижу, вот он. Да, вот он. Хренак. Сейчас, да, называется нормальный. Так, все. Алин, кстати, у тебя на прошлом видео попугай был. Слышал. Да, у меня есть попугай. Не удивляйтесь. А еще Даша норм. Ну, то есть... Ты где? Даша норм. Я нормально просто схожу. Идеальная комната для детей. Алин. Ну да. Так, а что тут? Тут пусто. Я думаю, это мне не надо просто. Маленький. Ты где? Я опять упала! А я стою. Как-то я стою, Алин, вот я хожу. Алин, потому что ты вот блок взяла, и он начинает прозрачать. То есть он становится как невидимым. И ты через него падаешь. Поэтому лучше на тот, который держится. А тот, на который ты хочешь перепрыгнуть, то лучше на него не ставить. И становиться. И буду самые крутые обои делать. Короче, это такой человек, который не хочет, который ничего не делает, а просто плавает в бассейне. И просто смотрит, как подруга делает ремонт у себя в комнате. Ой, у себя. А подруга нормально внизу плавает. Я опять упала. Купаемся. Лето, жара, купаемся. Надо было на рукавники брать. Я красивая женщина, я делаю юбочку. Теперь когда я делаю юбочку, я хожу вот так. Господи. Будешь? Я даже плаваю по-другому, по-моему. А не, плаваю, по-моему, обычно. И в принципе все. Я вот так вот хожу с юбочкой. Я такая элегантная женщина. Здрасте. О, наконец-то денежки прислали. Нет, Алин, мне кажется, или мне раньше пришли? Я пошел пока на балкончик. Не толкайся, я сейчас Буду тебя... делать детскую. А я пока на балконе постою. Алин, у тебя нормальное вместо крыши, у тебя на балконе дерево стоит. То есть у тебя вместо крыши дерево на балконе. Идеальная крыша, что против дождя. У тебя листва такая большая. Сейчас я вышел с балкона. Кстати, я предлагаю Мишек вот сюда поставить. Сюда в уголочек. Хорошо. Алин, я маленькая, буду в мишках сидеть. Все, покупайте мне игрушки, я маленькая. Я большой ребенок просто. Куда? Алин, я просто большой ребенок.
которого сейчас забрали игрушки. Все, игрушки мои, все, я Мишка. Не стала Мишка, потому что он торчит так. Все, я в братстве с Мишками. Это, смотри, кстати, мама мне подарила другая мама. Какие красивые. Чего, Ир? Какие красивые, говорю. Надо потратить. Смотри, что я поставил сюда. Иди смотри. Иди смотри. На рукавники одень. Посмотри сюда. Смотри. Куда? Вот, вот, смотри на сердечко, оно дорого стоит. Я хочу на него забраться. Но что-то не получается. Что-то не по плану пошло. Хотела на него забраться, а оно не забирается. Подарок. Нет, такого уже есть. Я тебе буду сейчас допросы проводить фонариком. Мне такой фонарик, который будет все светить и допросы давать. Что, устраиваем допрос с Алиной? А мне сказали то, что ты пэт. Какой я Бэт? Смотри фонарик, смотри сюда. Я просто хотела тебе дать мяч этот. Смотри, смотри мне в глаза. Мне написали, что ты пэт. Смотри мне в глаза. Смотри в глаза. В глаза смотри, куда уходишь. Смотри мне в глаза. Не хочу. Что я там не видела? Смотри мне в глаза. Твой ребенок ушел. Почему-то. И опять зашел. Не думаю, это скучно. Ребенку мне еще нравится быть, поэтому я буду взрослый. Я взрослый ребенок, короче. С пандой. Куда я потащила окна? Офигеть. Ох, ё! Что? Я нормально забралась, или не нормально забралась? Идеальное место. А я хочу совсем другие обои сделать, где купаются, очень красивые. Они очень дорого стоят, капец. А вот эти вот черные, что ли? Нет, где бассейн. А, где бассейн? Очень крутые обои, смотри, какие они дорогие, они 55 рублей стоят. Да, с чешуей, тем более вот бассейн подходит. Кстати, можно еще низ бассейна, по-моему, ведь менять. Если не ошибаюсь. Как? Говори. Как? Давай, нажимай там, где пол, бассейн. Да, я знаю, да, хорошо. Попробуй. Я не знаю, точно ли это или нет. Получилось! Какая красота! А попробуй стены изменить бассейн. Да, я так и хотела. На подарочек. Смотри, красный стало! Как красиво! Как красиво! Да, реально красная с подарочками. Какая красота! Прям приятно вот здесь вот находиться.
бассейне можно это. Подарил 2 подарка. Добрый я человек сегодня. Как же это красиво, капец просто. У меня все дела, в принципе, сделаны, поэтому я могу подольше сегодня поиграть. И тут. Трамплинчик, короче, у нас. Или что это? Алина, что ты вот тут строишь? Вот тут, что это? Вот это вот что такое? Ну я вот? тут хочу такие прикольные, как во всех домах сделать, чтобы было Что? видно бассейн. Ну да, можно тут, кстати, стоять и смотреть. И не свалиться, Ну, причем вот еще. Да, это трамплинчик. Трамплин, бассейн. Миссия непроходимая. Короче, он еще. А ты знала, ты можешь взять свою пиццу и на ней тут плавать? Знала. Ну, Али, я буду к тебе приходить и плавать. Садись ко мне. Она 2000, это 2000 стоит. Я тебе рекомендую вот этот вот дом купить. Как бы я на него куплю. Ты уже знаешь, что он матрасики. очень прикольный, да? Я на матрасике. Садись ко мне, Алин, тут 2 места. Не Тут матрас хочу, 2 не места. хочу, не хочу, не хочу, не хочу. Стоять? А я хочу за тебе стоять. Так, тут я поставлю диван. Стоять, Алина, не с места. Куда я зашла? Зачем мне это? Я не понимаю. А я полетаю тут. На своем шаре. Подниматься ли можно вот так шариком? Хренак! И подниматься так же. Хоп. Блин, мне не хватает, жалко. Так, ну Лучше поставлю бы тут ты, когда кресло. покупала дом, ты бы еще... Алина, ты бы еще кресло на стену повесила. Или на потолок. О, боже мой. Еще не войну. Не, ну по-моему уже дом получается прям прикольный. Ну да. Кстати, можно вот тут поставить, можно что-нибудь еще вот сюда вот поставить. Или можно вот тут вот в уголочке что-нибудь поставить. Ты попробуй вот внутри бассейна что-нибудь вот сюда вот поставить можно. Сейчас. И, кстати, на бассейн можно еще... Сейчас мы вернемся. Мои подписчики, конечно же. Даша спрашивает. А я тут какую-то девочку нашла. В каком-то доме. Минском, кстати. 3-этажном. И большом. Прикольно. Так, с неби... Она меня выгнала. Наглость! Наивысшая наглость. Называется. Так, а я тут думаю... Так, ну, думаю, там будет моя комната. И твоя будет, если ты... Хочешь тебе бесплатного питомца? Да. Ты где? Я... Так, ты у себя дома? Слушай, Даш, если хочешь мне дать питомца, то, пожалуйста, сделай это на сходке. Пожалуйста. Питомец сейчас тебе придет. Он уже у двери. Я сказала, пожалуйста, Даша, мне на сходке. Посмотри мне. Ты сначала посмотри на питомца. Он в двери у тебя сидит. Алина, подойди. Ты где? Алло. Где? Что? Это не тонет. Бесплатно за бетон. Стоять. А что? Бесплатно не тонет, Алин. Какое, Ила? Красная кошка называется. Ты лисичка. Все, вот такое вот.
Я тебя отведу в кемпинг. Я тебя отведу в кемпинг. Я тебя отведу в кемпинг. Господи, помогите. План Б. Сейчас сообщение было, прям цифра 0, а не один. План Б. Мы просто очень быстро будем. Ты где? Вот собака. Спрятались. Успела, значит, в доме спрятаться. Давай иди сюда. Ты вот попробуй кошку мою... Ты вот попробуй эту кошку помыть. Редкэт. Ой, Кэтред, точнее. Кэтред? Что? Господи, новый питомец 21-го года. Я тут еще сделаю такую нычку прикольную. Но это знают только мои подписчики. Не хотим мыться, называется, не хотим мыться. Даша, мы тебя поздравляем. Ты станешь популярной. В смысле, все? Блок закончился? Нет. А ты что говоришь? Ну, потому что я это все выложу в YouTube. Иди сюда. Помогите. Сейчас тебе кошка даст. Иди сюда. Помогите! Помогите! Все, я тебе кусаю волосы. Все, я их ем. Иди волосы. Вкусные очень даже. Нет? Я зато знаю, чего ты боишься. Воды. Ты забыла, кошка боится же воды. Все, а кота не хочет мыться. Вообще-то некоторые кошки не боятся воды. Ты где? Скажу. Ты где, Алин? Я делаю свою комнату. Шкафчик. Слушай, ты в коридоре стоишь. Не успел. Здрасте, мадам. Мадам, здрасте. Мать, кто это? Мама, это кто? Это кто такая? Вот она. Тут какая-то женщина. Мать, кто это? Это кто? Я за ней тут хожу. Вот она. Тема. Ты где, Алин? Слушай, кто пробрался в мой дом? Я сказала, кто пробрался? Вот она, вот она, вот она, вот она. Пошла отсюда! Добавили мне в семью, пожалуйста. Как я тебе добавлю? Я только тебя выкинуть Закрой дом, могу. не знаю сейчас. Алин, закрой дом. Закрой дом. Ну, пойду. Алин, что с тобой? Я ленивый Нутелла. Алин, ты как ты летаешь? Ты в воздухе стоишь. Кстати. Я ей дам кое-что. Я шел за ней. Я ей дам, пусть валит отсюда. Все, понятно? Все валите из моего дома. Я ей дала повторку свою. Кто? Питомца? Нет. Какого питомца, блин? Да. Так, думаю, это нужно удалить. Это мне в комнате не надо. Когда не хочет мыться, он все, что хочешь делает. Он делает, что попало, но он не хочет мыться. Да было еще кто-то пришел. Не понял? Пусть валят все отсюда. Она идет в бассейн, вниз. Да блин, как же я вас ненавижу. Наверх, вот она. Алина, ты очень орешь. Коты пока убежу. Коты такой внимательный, Алин, вот такой вот коты. Еще одна та же. Еще одна вот эта, вот они. Да как же вы меня все достали.
Я, короче, выходи из дома, я сейчас закрою дом. А потом открой. Угу. Или я тебе... А, давай я тебе телепортирую. Все. Все, давай, телепортируйся. Никто ко мне не придет. Так, все вышли? Да. Все, телепортируюсь. Ненавижу, когда приходят в дом. Все, теперь мы можем быть спокойны. Ребята, вы любите, когда к вам приходят в дом? Если честно, я не люблю, я всех гоняю. По пятам. Вот такой у тебя коты внимательный, бесплатный. Бесплатный коты, который охраняет дом. Так, это будет у нас кухня, но я думаю, мы тут будем заниматься в других сериях. Кстати, можно либо такую вот стену поставить, и будет две комнаты. Например, вот тут вот кухня, а вот тут что-то еще. Не, я думаю, это бред. Вот одна большая кухня. Ты Да. что, должен быть вот такой вот стол, что ли? Нет, у меня будет кухня-столовая. И плюс пати. Прикольно я с кем кошечки сделала? Прикольно? Да, да, да. Я хочу вот это. Так, скота, я не хочу мыться, я... Все, не оставлять никогда. Буду от тебя убегать, а ты знал или что? Я хочу. Мне не хватает одного рублика. Даш, пожалуйста, помойся. Вообще-то ты похожа на лисичку. Ну, не важно, я вообще... Пожалуйста, помойся, я тебя умоляю. Не мешайся, что я тут сплю. Спасибо, Даша. Я мыться не буду, все что угодно, но не мыться. Мне теперь хватает на очень прикольные обои. Какие А я красивые. теперь еще попью, потому что я пить хочу. Спасибо, ты мне только хорошо делаешь. Ой, еще нужно попить. В принципе, питья у меня очень даже много. Опять спать? Так, И мне, в принципе, все хватает. спать. Сегодня в школу я, короче, не ходил. Ну и что? Пофиг на эту школу. Ходил. Да. Каникулы все-таки летние у нас. Какой красивый ковер. Кстати, они вообще-то, кошка Лана и Лео, они как бы друзья. Еще. Ну и? Все. И все. Все, мне нечем заняться, я буду тебя есть. Так, куда меня потащили? Вы куда? Я не понял. Не понял. Все, у вас буду дальше есть. Я вот кушать буду. Я не понял. Я... А я хочу не мыться, я хочу вонять. Я не буду мыться, я хочу вот такой ходить, буду вонять. У тебя такой лисенок, который ничего... И так будет с Дашей. Даша, такое будет с тобой всегда. Нет, не буду. Не хочешь мыться, да? Все, Все, ты помылась, ура! ну все, мама, берись, открывай дверь. Отвори дверь. У меня просто... А, все. Не открывай. Сейчас тебе телепортнусь, мама, и буду тебя есть. Иди сюда, я буду тебя грызть. Все. Ма, я тебя ем. Наешь. А лучше вкусный у мамы.
кушать. Ну, не хочешь так, тогда будет так. Мама! Вообще наглость. Да, у тебя мама наглая. Наглая? Наивысшая наглость. Опа, быка. Та-та-ра-да-да-да. Убегаем. Убегаем далеко. Не буду мыться. Если не хочешь, чтоб я тебя мыла, тогда не садись ко мне. Хочешь вообще мыться? Помогите. Убегаем, убегаем. Какие красивые. Да, если я за это дело берусь, то меня уже никогда отсюда не вырвать. Надеюсь, она меня тут не найдет и не схватит. Все, мы тут спрятали. Просто шикарный дом. Я летаю как-то. Как-то летаю. Майя, иди меня на прогулку. И зачем я сюда зашла? Я как-то листом бабахнулся. Будем... Так, на утро мама на завтрак. Ма. Я тебя предупреждала. Тудыщ. Ты? Первое секретное место Алины. Секретное место у Алины дома. Я, кажется, догадываюсь, что это. Я про секретное место. Не слезу. Не слезу. Я тебя вижу, Алина, я тебя вижу. Да, ты меня видишь? Да, да. Да, я тебя вижу. Я такая глаза. Ах ты. Ах ты. Ах ты живая. Так, телепортироваться давай не будем. Все. Только если домой к тебе попадать или ко мне. Все, мам, не телепортируешься. Это нечестно. Все, высоко гляжу, высоко сижу, гляжу на Алину. Мыться не буду. Деньги не буду. Дети не кот для денег. Мыться не буду. Я вот сейчас за работу наблюдаю. Привет. Отправлю пуши. Я кое-как хотела схитрить. Все, я так быстро разобралась. Ма, не догонишь. Телепортироваться нельзя. Я не хочу телепортироваться, я хочу баг сделать. Баксы не дам. Я сказала, я хочу баг сделать, алло. Бак! Что за бак? Что за бак? Я хочу сюда сесть. Что, мне вот так вот упереться? Типа того. А я тут вижу облака, тут вижу небо. Так еще раз так, ближе. Опа! Надо прям прижаться и смотреть. Я вот маленькая, и мне все видно. Немножко интересно наблюдать. Там что-то черное. Там что-то черное немножко нету. Короче, мне надоело смотреть. Я пошел один гулять. Все. Ди. Все, котенок уже пошел теряться. Котенок пошел теряться.
12, 20 число. Ну, пандочка, ну куда я сейчас обмолвилась? Так, что? Как это они делают? Ты где? Ты где? Да, Даша, стой! Даша, зачем ты это сделала? Что я сделала? Ты зачем ко мне телепортнулась, а? Посмотри на потолок. Ты где? Посмотри на потолок. Вот в твоей комнате. Какой комнате? В твоей. Детской? Да. И не спрашивай, как я это сделала. Хочешь прикол покажу? Короче, потом посмотришь у меня на канале. Смотри, какой прикол. Я просто... Ура, наконец-то сел. О, Интересно. Очень интересно. Так, даже не... Алина, тебе сколько, кстати, денег? 28. О, у меня больше, у меня... Тебе денежки нужны, кстати? Нет, не надо. Иди сюда. Нет. Ты не на потолке, как хотел. Короче, сидим на потолке. Мы даже не знаем, как это мы Нет, делали. я на стенке сижу, И мне норм. Алин, тебе денежки пришли? Да, 6. да, Потому что я... попила. Алина, скажи, если вот с потолка смотреть, если вот сбоку смотреть, как будто сверху, то очень прикольно выглядит. Алина, ты на воздухе сидишь. Я знаю. Вы нормальные люди. Очень жаль. Вот так. Всё. Легко забрали. Садись на потолок. Садись на потолок. Полсерии мы ведем себя как конченые. Ну, короче, такие люди, которые вообще нормальные. Просто чисто нормальные люди. Еще 20 минут сходочка будет. Мы ненормальные. Да, хорошо, ребят, мы пока что будем делать ремонт. Хотите, приходите, не хотите, не приходите. Ну, как хотите, короче. Буду раздавать всем подарки. И пока-пока.